Электрические рукосушители серии Тайфун 1250 и 1010 являются сочетанием мощности, технологий и исключительного дизайна. Мощный и долговечный бесщеточный мотор в сочетании с соплами-лезвиями разгоняют воздух до скорости в 324 км в час, что почти равно максимальной скорости гоночного болида Формулы-1. Это позволяет осуществлять сушку рук всего за 10 секунд. Ультрафиолетовая лампа дезинфицирует воздушный поток от вирусов и бактерий, а процесс сушки рук делает более гигиеничным. Балю 1010 и Балю 1250 имеют уникальное расположение инфракрасного сенсора в носовой части сушилки, что позволяет добиться идеальной точности включения и выключения прибора и позволяет сушить руки быстро и удобно. Автоматический рукосушитель Балю удобен и надежен в эксплуатации, легко монтируется и не требует технического обслуживания. Этот бытовой прибор незаменим в местах общественного пользования, в офисах, ресторанах, отелях, больницах, аэропортах, вокзалах, фитнес-центрах и школах. Корпус Балю 1010 выполнен из нержавеющей стали толщиной 2 мм, а Балю 1250 из ударопрочного серебристого АБС пластика. Ощутите союз скорости, гигиеничности и технологий с электрическими рукосушителями Тайфун.